Blizzard начинает праздновать 25-летие Warcraft. Стратегия в реальном времени Warcraft Orc Humans увидела свет 23 ноября 1994 года, ровно через 10 лет, 23 ноября 2004 года. Blizzard выпустила World of Warcraft, онлайновую игру по вселенной Minecraft. У компаний и разработчиков совсем скоро намечается двойной юбилей, и они уже начали к нему готовиться. В ходе BlizzardCon 2019 компания опубликовала трейлер, посвященный долгому пути, который преодолела герои Азерота. Выбраны почти все значимые герои и злодеи вселенной Warcraft. Мы видим, как Артак убивает собственного отца, как Андуин поднимает меч Вариана Рина, как Смертокрыл испепеляет все живое, а Сар-Герас вонзает клинок в планету. В трейлере появятся Гугдан, Сильвана, Трал, Джайна, Ген, Сидагриф и многие другие, включая и Леди Дана с его культовой фразой «Вы не готовы». Совсем скоро в World of Warcraft начнется праздничное событие, посвященное юбилею игры. Героев Азерота ждут особые задания и награды.